Где это я? Ну, погодка, а? Только рыбку ловить. А рыбы здесь нет. Практически нет. Рыба есть. Ловить надо уметь. Уже почти что качканат. Это еще пластыри не проехали, бывшие. Друзья, всем привет! Вы на канале Рыбалка с нами. Смотрите, темнеет на глазах, да? Ну, темнеет, прочнеет. Так-то что, 4 часа 5. Сейчас снег точно повалит. У нас авантюрная рыбалка в очередной раз. Решили задуплить. Задуплить. Вторая попытка. Дубль 2. Репус. Наша цель. Интересная рыбалка. Очень цепляет. Нас, наверное, укусило, да? За жабру кого-то. Кто смотрел предыдущий сюжет нашей рыбалки на Нижневыйском водоеме, вот, улов у нас, конечно, был не очень, я бы так сказал. Да? Сергей Евгеньевич, ты как думаешь? Поймали мы за ночь 3 рыбки всего. Ну, рыбка, конечно, ребята, очень вкусная. Сделали мы выводы. Поправки. Поправки. Водки мало взяли. Да. В следующий раз еще возьмем больше. Не знаем, что получится. Конечно, хотелось бы подергать его, потаскать, половить. Да, особенно Сергей Евгеньевич. Я потаскал, да не вынул. У него поклевок было в 3 раза больше, чем у меня. Пожелайте нам ни хвоста, ни чешуи. Так, мы уже проехали. Сергей Евгеньевич, ты не засекал? 100 километров. Опять 100 километров. Ты все время этой точки снимать начинаешь. Да, ну просто красивые места. За бортом у нас 0. 0, да, правильно. Вот. Буквально осталось совсем чуть-чуть до места. И как обычно, все по приезду спокойно, по порядку. Объясним, расскажем и все покажем. Так что смотрим, ребята, смотрим. Подъезжаем, ребята. Сергей Евгеньевич, ищи место, где нам паркануться. Мы на месте? А? Да, конечно. Все будем проверять. Здесь вот такая парковочка. Железная дорога рядом. Машины подъезжают. Тут еще рыбаки, видать, едут. В общем, грузимся и будем спускаться. Вот здесь ребятишки катаются. Молодцы. Так, давай решим куда. Куда тебе? Душа лежит. Вот за этими мужичками пойдем. Или в этот лагерь. Пойдем за теми мужичками. Они знают, где клюет. Здравствуйте. Как клев? Лампочка сгорела. На какую глубину ставите? Метров на 5. А где лучше присесть? А то мы с Нижнего Тагила первый раз. Так, ко мне вот, вон синяя палатка К стоит вам можно, да? под тем берегом. Там у них площадка натоптана, а так-то налить вылезла. Да? Я в воскресенье приехал, у меня в палатке вот так вот. Там 24 метра. Ага, а берется скольки? 8-10? Или везде? Ниже. Ниже еще берет? Еще ниже берет? Я в воскресенье вот такая вот крень на 20 метров клевала. Ого! Так плохо вообще, все жалуются. Сергей Евгеньевич, вот скажи, нравится тебе такое удовольствие? Сколько мы с палаткой со всем этим процессом? 2 часа. Не, ну час это точно ушел. Поэтому лучше дома сидеть. Ребят, мы все поставили. Все подключили, все установили. Мормыш сварили, весь процесс. Вам показывать не стали. Опарыш запарили. Сейчас мы, конечно, перекусим. А пока у нас здесь теплообменничек. И тепло пошло уже, ребят. Ребят, видите, где ловим? Рядом железная дорога. Качканарский ГОК. Так, у нас просто
По яйцу, по картошечке, сало с лучком, колбаска. Греночки, да, сделал? Сальцо. А пельмени какие сегодня, кстати, у нас? Ребята, забыл майонез. Сегодня будем тестировать с вами пельмени рефтинские. Без майонеза. Сказали, если берете рефтинские пельмени, майонез и сливочное масло вообще не нужно. Представляете? Проверим. За рыбалку? Давай. Ни хвоста, ни чешуи, друзья. Не только нам, но и тем рыбакам, любителям, фанатам, которые сегодня на рыбалке. А ломтик хлеба ложишь, ломтик сала, ложишь ломтик лучка, и все это дело. Да? Я тебе скажу сейчас, от чего не догадаешься. Всем приятного аппетита, мы перекусим. Мотылек, мормыш вареный. Так, и опарыш. Опарыш надо порезать. Так, давай мне доску. Доску я хотел. Это ты потом, когда ты начнешь. Самое главное, очки надеть. Ты это сматывал как? Ты уже опытный репусятник. Даже чересчур. Молодец. Так, очи надел. Глаза надел. Что, ребят, сейчас мы опустим гирлянды. Продолжим нашу рыбалку. Насадочка. Резаный опарыш, ребята. Колбаса. Мотыль. И, ну и вареный мормыш вот такой. Сало, колбаса. Сам сливонку сыпешь. Вот. Мормыш сваренный с солью. Гирлянда. Сейчас буду прицеплять. Ты что, еще не закинул, что Не, я еще не закинул. я аж ловить начал. Молодец. Гирлянда вот смотана вот. Так вот очень удобно. Смотрите сами. Поролончик. Ой, На мотовилке. На мотовилке. Все. Смотрим время. Начинаем рыбалку. Время 7:30. Вот так, ребят. Выехали из дома в 3. 5 часов. Уже нет. Так. 6 нету. Так, а если 2? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да. Это ты почти не привет поднял. Поклевок не видели. Надеемся пока. Сильный ветер. Сильный ветер, но надеемся, что кубик не подведет. Да, Сергей Евгеньевич, будем надеяться. Что нам остается делать? Дунанет, как унесет твой кубик туда, на жилу, на дорогу. Да не. Так, сейчас вниз пойдем. Сверху нету. Давай на 20 метров. Погуляем вниз сейчас. Так. Как раз наша приконка 20 метров опустилась. Раз. Два. 3. Так, я 2 поднял, сейчас 3 опускаюсь. Обычно при опускании или при подъеме, как только кивок на место становится, сразу происходит поклевка, если он стоит. Помельче делают, рипус мелкий клюет. Уж заманивать его отпускать. А подманивать-то надо его. Ясно. Пару поклевок видели, но такие невнятные, ребят. Просидели час. Уже на дно сходили, повыше. Разные варианты пробуем. Пока, к сожалению, друзья мои, Ну что, не сдаемся мы? мы не сдаемся, но, к сожалению, похвастаться пока нечем. Вот. Единственное, что не очень радует, сильный ветер, ребята.
Поклевку плохо видно. Нет, поклевку ты не иронизируй. Поклевку видно замечательно. Только ее нет. Да. Вот. Покрышил мормыш. Посоветовали. Человек приезжал здесь, рыбалил. Он подсказал, что надо вот Помельче. помельче и крышить, откидывать по чуть-чуть, вот так вот. По чуть-чуть. Ну когда тоже утонет. Не экспериментируй здесь. Сидим, кстати, где-то 22 метра под нами. Вот такая, ребят, ситуация. Сергей Евгеньевич себе сделал удочку. На репуса, видите? Да, она у меня была. Она совсем не репусовая, да? Совсем не репусовая. Еще. Лещевая, да. Это стоит стоять. И... 22 метра это получается выше 9-этажного дома глубина. Да, пропасть. Ну, кто-то, наверное, сегодня уже ловит, но мы пока. Ну там купим. Да. Не спицами. Время 9, ни одной поклевки. Чай попили, покушали. Сейчас выключаем свет. Тебя клюет. Выключаем свет, спать. Ждем. Что ты большой глубину рыбачишь? Первый. Ребята, Сергей Евгеньевич, поздравьте меня. Поздравляю. Спасибо. Метров 10. Ух, запел. Первый репустяра наш сегодня. Так, а на что взял? На мормыша взял. На мормыша, Сергей Евгеньевич. Получается, глубину ловишь. Да. Метров, Опа. метров что-то там, не знаю, Ведерочка наша. метров 11. Убери леску. Видишь, глаза, видишь? Ага, вниз просто и кинь. Все, спасибо. Вот это ведро нам, друзья мои, надо заполнить. Домой не поедем, да, пока не К закончим. женщинам к 8 марта. Эх, огурчиком запахло. Но теперь можно его поставить на место, где должно стоять. Опа, а мы сейчас теплообменник уберем. Сильный ветер выдувает, ребят. Да, Сергей Евгеньевич, проэкспериментируем еще. Зачем? Он пока не замерз еще. Ладно, буду насаживать. Клюнуть должна. Сейчас должна как раз мочкануть. Сильный ветер, убрали теплообменник. Через трубу в палатку все задувает. Поэтому не клюет. Нет. Так теплее сразу становится. Сегодня ветер, конечно, дает. Но зато, будем надеяться, расклюется репус. С 12 метров я поднял. Вот. Смотрим время, ребят. 21:40. Без 20:10. Поклевки нечастые. Да, можно сказать, вообще. Часто. Практически не часто. У нас лампочка на погасла. Нет, нет, лампочка светит, я же... Эх ты! Была поклевка. 12, 13, ой, 12, 11 метров. Делай так, Сергей Евгеньевич, гирлянду. Я уже забыл, какая она глубина. Время 11, друзья. Еще было пару поклевочек и все. Как-то все не очень хорошо, но зараза такая, не клюет. Уже сало покушали с лучком, с картошечкой, с хлебцом, чай, Весь выпили. не говори.
Что ему, как? То ли плохому танцору одно место мешает, то ли мы что-то неправильно делаем, непонятно. Постоянно гуляем, ищем. 9? Ищем глубину. Как-то. Ширину. Да. Не сдаваться? Конечно. Сдаваться рано еще. Фонарик под водой. Но репуса не видать. Хорошо светит. На 4 метрах. Кажется, что рукой подать, да? Не говори, 4 метра. Не, ну 4 метра не так уж и много. Представь себе 4-метровую удочку. Это вот Ну да. раз клюнуть. Видишь, у нас на 10 метров подсветка. Сейчас в ремонте. Лампочку ждет, когда придет. Так, все готово для нее. Опа! Хороший. 5 метров подо льдом. Опа! Нормальный. Бутерброд, опарыш вареный и мотыль. Понял? Так уже не сделать. Бяк. Опа! Опачки! Неплохой размерчик. Ловить большая и маленькая. Ну поклюй. Хабнейший. Еще наливай чай. Время 12, не клюет. Пьем чай. Поднялся сумасшедший ветер. Палатку складывает. Порывы сумасшедшие. С камеры уронит. А у тебя хорошо прицеп? Ну как? На штативе стоит. Сейчас все поварится. Видишь? Только сказал. Все видно. Вы все видите и слышите, ребят. Крутит везде со всех сторон. Прутки 8 миллиметров пока держат. Сергея Евгеньевича сейчас была поклевка, но, к сожалению, у него в руках была кружка чая. К сожалению, репус в очередной раз совершил дерзкий побег. Да? Первый театр. Вот такая рыбалка. Но мы все равно не унываем. Надеемся, что еще поймаем. О, Сергей Евгеньевич, я вас поздравляю. Марком. Вот эти и клюют, да? Не знаю. Что, брать Ну вот, такого? конечно. Первый твой репус. В жизни первый. А? Малек. У меня тоже была поклевка. Можешь выпустить ее. Посолишь. Хоть посмотри его. Хочешь отпустить, отпускай. Хозяин барин. Он живой.
Ой-ой, ребята, что творится? Ветер у нас сумасшедший. Пельмешки хотим поставить, вот, сварить. Кастрюлю поставили. Вот, Сергей Евгеньевич только вытащил. Небольшого, правда. Говорит, давайте его отпустим. Отпустим? Ни рожи, ни кожи. В следующий раз он вырастет. Не, ну по сравнению, конечно. Смотри, по сравнению-то, да? Вот. Выпускаю. Сейчас дам все. Опа. А я не знаю. Поплывет. С такой глубины до сторона не поплывет. Да? Не поплывет, значит, придется вставить. Нет, поплывет. Не, он сейчас очухается. Так, вода закипела. Надо это. М? Да. Давай опускай снасть. Он в лунке плавает. Смотрите. Он сейчас зачухается. Пельмени рефтинские. Вода закипела. Будем тестировать. Если погода нам даст пожрать. Кто? Нет. Нет, не уплыл. Опа. Так-то на улице тепло, да? Мороза сильного нету. Подай ложку, пожалуйста. А? Минус там 2. Единственное, что ураган сумасшедший, ребят. Просто сумасшедший. Ой. Извини. Ой. Так, ну все, репуса надо. Снимать. Да, он сдохнет. Так он не уплыл. Видите, что творится? Хоть бы палатка выдержала. Если ее поднимет, все, мы ее просто не удержим. Я такого ветра здесь еще на Урале ни разу не видел. Ой-ой-ой. Ну что, наши пельмешки закипели, ребята, поварились. Вот. Сейчас буду снимать. И будем кушать. Ух ты, отлично. Сергей Евгеньевич, красавчик. Смотри, какой крючки аккуратно. О. Красавчик, хорошего взял. Этот, ну-ка, улыбнись хоть. Шалбанову по голове. Хороший репус. Опа. Еще один, наверное. О, пойдет. Вот что значит вовремя пельменями подкрепиться. Мы перекусили пельмешек. Сейчас чай попьем, ребята, ну и потихоньку рыбачим. Вот что значит волшебная удочка, да? Да. Молим Бога, чтобы погоду немножко нам дал порыбалить, ребята. Просто такая погода, сумасшедшее ураганище. Я бы так сказал, сумасшедшее ураганище просто. Да, Сергей Евгеньевич? Не детский. Ждем поклевки. Гоняем гирлянды вверх-вниз по очереди. Поклевки нечастые, к сожалению.
Но, друзья мои, поздравим Сергея Евгеньевича. Он уже поймал 2 репуса. Красавчик. Стоило так удочку поменять, да? Стоило взять мою волшебную удочку, и сразу начался проявляться результат. Так что, да, Сергей Евгеньевич? А если бы ты вот с 6 часов начал на нее рыбачить, ты бы меня точно сегодня обрыбалил. Да-да-да, он под лед вышел сейчас. О, молодец. Блеск он. Сергей Евгеньевич, в мою такую не заснул. Да-да-да. О, все, пойдет. Шелбан ему давай сразу. Под лед вышел, да? Все. Молодец. На чё? Намотали? Намотали. Я сейчас тоже поправляю. У меня было поклевок 3-4, наверное, надо посмотреть. Где-то, может быть, что-то и объел. Крючки цепляются острые. Да. Так, у меня здесь сало насажено. Сало снимать не буду, все равно на него надо нам поймать, чтобы убедиться, что здесь тоже на сало клюет. Заел и все, да? Сергей Евгеньевич, у тебя уже 3-й. Ты представляешь? 3-й. Я поймал 2, а ты уже 3. Время 5. 2 часа поспали. Перепроверил гирлянду, сейчас поправил. Сергей Евгеньевич еще не поднимал гирлянду. Он еще говорит, я сплю. Ветер не стихает. По-прежнему свистит. Газ еще есть, не замерзли, нормально. Рыбалим, ребята, в общем. Результат, конечно, сколько у нас? 5 репусов. Но ждем еще. Сегодня он клевал подо льдом 3 метра, 5, 10, 12 вот на таких слоях. Чаечку надо накатить. Эх ты, поклевка была. Это так всегда, ребята, вы видели. Только чаечку накатить и сразу поклевка. Я думаю, я ее заснял. Сергей Евгеньевич. А весь большая и маленькая. Идет. Опа. Небольшой. Репусенок, да. Вот такой и тюкает, наверное. Смотрите какой. На сало взял. Сергей Евгеньевич,
Соленое сало. Вот так. С хлебом. Нет, без хлеба. Значит, сало работает. Так, уже у нас 6 репусов, ребята. Так что потихоньку прибавляем. Так, 4 метра подо льдом у меня гирлянда стоит. Сергей Евгеньевич пошел около 9, наверное, уже, да? Подо льдом. Вниз, наоборот, пошел. Я вверх хочу подняться. 4 метра. Сейчас еще подниму. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 метра подо льдом гирлянда стоит. Ветер не прекращает. Дует. Надеемся, к утру стихнет. Время 5:30. Пора пить херши. 6, видишь? Прикормка дошла и сразу поклевка была, блин. Так что, кто соберется на репуса, очень трудовая, тяжелая рыбалка. Запасайтесь терпением. У кого его нету, лучше на такие рыбалки не ездить. Это однозначно. Ну что, друзья, светает. Поклевок, к сожалению, нету. Ждем по последнему репусу. И будем отваливать помаленьку. 18 минут. Что, до 8, да? Дотерпим? 40 минут у нас еще рыбалки. Вот, ребята. Чупачку. Так. Погреем пельмеши. Так, чтобы без морбуша. Опа. Победить мы их всех не смогли с вечера. Вернее, ночью оставили на утро. Сейчас мы это дело погреем. Все веселее будет в кишках. Опа. Так, крышечка. Шесть репусов у нас. Дает ветерок, ну дает всю ночь. Голова вот такая от ветра. Так, как у нас с пельмешами? О, закипель. Сергей Евгеньевич, закипель. О, прекрасно. Ребята, прекрасно. Жизнь прекрасна и удивительна, да? Ах, сейчас горяченьких пельмешей. Не говори. Опа. Опа. О, красота какая. Держите ваш инструмент. Сейчас я хлеба порежу. Приятного аппетита. Всем. Ну-ка.
второй раз они должны быть вкуснее. Бульончика горячего, да? О! Отлично. Хорошо, здесь сразу, видишь, можно посуду помыть. Опа. Спасибо. О! Отлично. Что, друзья, наша рыбалочка подходит к концу. Время 8. Как и договаривались. Посидели. Не берет. Возможно, пойдет позже. Сейчас будем все упаковывать, собирать. Не знаю, как будем палатку складывать. Ветер сумасшедший, чтобы... Хотелось бы, конечно, не сломать. Вот такая у нас получилась рыбалка. Что-то получилось, что-то не очень. Поздравляем Сергея Евгеньевича. Он вступил в ряды репусятников. Сегодня он поймал 3 целых репуса. Общий итог у нас по 3 репуса, ребята. 6 штучек. Сходы были, конечно, еще. Были поклевки. Кому нравятся наши рыбалки, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал Рыбалка с нами. Ну и до скорых встреч на водоемах, друзья. Всем пока! Давно у меня такой рыбалки не было. Черный ворон, я не твой.